Сегодня десятки вооруженных людей в Балаклавах пришли в Харькове штурмовать здание, в котором расположен офис оппозиционного блока. Среди них были и боевики запрещенного в России правосектора. Если Михаил Маркович готов, готов жертвенно служить э, народу Украины вот, Харькову, как единой части Украины, то пожалуйста Какие вопросы. Вот. И, собственно говоря, для этого мы собрались в 8 утра э, возле здания э, областного управления Министерства юстиции. После этого, вы 18, у нас было немного, наверное, 40 поначалу. Вот, после этого, выпустим 30 человек, наверное, 15 реально накачанных буков, которые видели 1 марта 2014 года при захвате областной администрации Харьковской, когда вот, били против патриотов, вот, они заблокировали вход. И нас оттеснили к ходным дверям. Вот. И они без каких-либо комментариев, там есть видеофиксация и фотофиксация этих людей, вот. они постояли в течение минут 40-30. Документы ним не предъявляли, вот. отказывались что-либо комментировать. Вот. Мы пытались, скажем так, без полкотни да, как-то с ними поговорить, понять, зачем они сюда пришли. Вот. И параллельно с этим, с 8.30 начали собираться по переведу да, вот. И э, люди, которые сочувствуют оппозиционному блоку. Там люди, которые за 50-60, за я уже -то точно не помню. Вот, э, и после того, как э, начали собираться украинские активисты, все больше и больше, вот, где-то к 930-920 э, вся вот эта бригада из 15 человек, все сочувствующие оппозиционному блоку, вот, снялись и отправились в слово в обласлову администрации. Вот. После этого были какие-то там э, моменты. Когда пробегали китайские тюханы, да, вот, возле Петровска 16 ну, это были такие, скажем так, мелкие, э -э, какие-то мелкие там, моменты столкновения каких-то, и все. Ну, вот. И у нас простой вопрос. Пункт первый. Э -э почему те люди, которые участвовали в захвате областного администрации, до сих пор на воле, да, вот, и ни никакой ответственности не привлечены, да, вот, вообще абсолютно? Ну, есть остальные вопросы, которые я озвучивал в отношении, там, позиций Михаила Добкина и того, что он себе позволяет говорить. И, и, и те методы, которые он применяет, ну, они, по меньшей мере, как бы в демократическом государстве, они ну, ну, не применимы. И самый основной вопрос. А, тут, я так понимаю, уже в информационном поле много есть разной информации о том, что, там, дескать, харьковские патриоты там, или харьковские националисты там, позволяют себе лишнего. Все очень просто. А, принцип Майдана. Мы никогда не идем первым. Когда мы увидели тех людей, которые гуляют на свободе, которые захватывали 1 марта в основном администрацию, когда мы увидели, что у них есть арматуры и биты, потом ребята а, об этом скажут, вот у них есть оружие, тогда уже люди вынуждены были защищать свой город сами. Все. И тогда уже была вот такая реакция, которую вы увидели потом, да, на скрипник, когда вот и все остальное. То есть, поэтому а, громада отреагировала так, как должна была отреагировать. Когда по нашим мирным улицам гуляют непонятные типы с оружием, да, разъезжают на бусиках, да, все это под э, прикрытием депутата Верховной Рады, да, и мы увидели реальное лицо оппозиционного блока, да, экс-партии регионов, да, молодых регионов, мы увидели их реальное лицо. Это тетушки, это проплаченные люди, которые выходят на митинги, да, вот, это оружие, это такие вот силовые методы. Вот. И слава Богу, что в Харькове есть те люди, которым не безразлично то, что происходит, которые готовы ответить ударом на удар. Вот это очень классно. Этих людей вы узнали? Я могу говорить о своей позиции, о позиции ну, патриотов Харькова и Украины. В том числе. Позиция ребят такая была, что они пришли, увидели, как я сказал Валентин, тех людей, которые ставили их на колени на сцене, там, где лично стоял наш мэр. И они четко дали понять, они мне сказали, что мы не дадим здесь проводить какие-то референдумы, мы не хотим их видеть на улице даже, они должны сидеть просто в тюрьме. За то, что они избивали и публично, ну, ну как сказать, унижали Ставлю на, на колени ребят. И позиция была такая, проследить за ними, посмотреть, что они будут делать. В итоге приехал на площадь Свободы, ну, приехал Мерседес э, синего цвета или Форт. Там выгрузилось человек 20 с битами, потом ребята сказали, что были пистолеты, травматическое скажем, они стреляли. И они решили за ними проследить, что они будут делать. И в итоге эти люди охраняли митинг, который якобы за регистрацию партии Обизационного Булка в Харькове в Харьковской области на, на выборы в октябре. Потом они полчаса постояли и позвонили, им сказали, чтобы они снимались и уходили на точку. То есть, на, ну, как я понял, на офис. Ну, ребята пошли за ними. Там было человек 20 милиционеров, которые сопровождали их. Ну, в итоге мы пришли, наблюдали картину, как они, ну, они начинают разбирать балаклавы, палки. Ну, одна машина выехала полностью людей, может на суд там, где Доптин был. И мы наблюдали, что будет происходить. Потом они начали в нашу сторону кричать, идите сюда, мы вас будем резать. Ну, ребята не сдержались, увидев знакомые лица, ну, лица, которые их ставили на колени. И начали ну, за ними гнаться. В итоге они забежали в офис позиционного блока, откуда началась стрельба. А позиция ну, моя и ребят такая, что в Харькове не будет даже ну, какой-то возможности для провозглашения ХНР или еще каких-то там народных республик. И время Добкина и Кернеса закончилось в Харькове, потому что ну, эти люди уже довели город не до, так, ну, такое состояние, что люди просто готовы убивать друг друга. Ну громада, короче, показался. Да? Нет, громада может защитить, защитить себя и своих друзей. Ты что, какие фамилии были? Мараган был. Да тот человек, которого вы видели во время Евромайдана, который реально разгонял да, сын ножами. Да он разгонял людей. А как зовут это этот тренер а, клуба? Малья. А, Моляю, да, вот, э, его узнали ребята, тренер новых спортивных клубов. Я думаю, что мы просто пойдем к нему в гости, когда с, с камерой с журналистами. Маля, да? Вот. то есть это люди, которые принимали участие в э, разгоне про украинских митингов, да, вот, э, во время вот, Евромайдана, да, вот, потом их видели в разных всяких акциях, да, вот, которые ну, просто носили, на как говорят, там, антиукраинский смысл. Да, вот, э, И они до сих пор не понесли никакого наказания, они до сих пор как бы на волю. И простой вопрос, почему? Все. И когда люди это видят, по закону Украины, да, если э, функции там, э, службы безопасности Украины не выполняют, там, э, милиция не выполняет функции, то люди, громада, имеют право и обязаны выполнять эти функции. И на самом деле, это, это дело не в том, что ребята сдержались или а не сдержались. Просто очень момент, что люди активно показали свою позицию, что в Харькове такого не будет. Все. Левых движений какие-то непонятные в Харькове не будет. Все. И слава Богу, что такие люди есть. И мы, я не, мы не знаем, знаю, позиция такая же, мы тут оправдываться ни не будем. Это наш город, мы занесем ответственность. Все, вопрос закрыт. Кому-то что не нравится, чемодан она России. Все. Спасибо. Позиция скидного корпуса, Александр Пробуйте. Позиция скидного корпуса мы не допустим таких вот провокаций, которые ну, собирают вот таких спортсменов, здесь свозят с разных городов. Там были люди из Днепропетровска, какие-то спортсмены привезены. Я так понимаю, у них здесь уже не осталось скажем так, они начали собирать этих спортсменов из других городов. Мы были по машине возле ОДА, сначала поехали понаблюдать, что это было. Мы видели, что подъехали два автобуса, из них выгрузились вот эти спортсмены. Видно было, что под одеждой у них было оружие, то есть торчали. Ну, мы знаем, как выглядит пистолет за, за поясом были, видели ребята арматуру. Они выгрузились, стояли такой сначала группкой одной возле ОДА, левее от входа. Потом кто-то им позвонил, они подтянулись туда, растянулись, окружили ОДА. Мы позвонили ребятам со схидного корпуса, с роты, ну, сообщили ситуации, что, скорее всего, готовится какая-то провокация. И ребята как бы уже выслали группу, чтобы ликвидировать какие-то Вы действовали самостоятельно или, был некий приказ? Схидный корпус действует. Схидный корпус громадская организация. Они не подчиняются никому. Это громада Харькова, которые объединились для того, чтобы защитить этот город. Ну, были такие выкрики каких-то теток о том, что ходят люди с автоматами в спокойном городе. Это бы и они были в общем в форме схидного корпуса. Это прокомментировали. Это была рота схидный корпус, который уже были возле зеркальной струи ну, на скрипника для того, чтобы не было никаких правомерных действий, там, чтобы неправомерных действий, чтобы предупредить. То есть они наоборот защищали, если функцию защиты. Они исполняли свою защиту, ну, функцию защищали дорожа, милицейское, подразделение. милицейское, подразделение. то, что они должны делать по закону. Спасибо, Александр. Серго, прошу вас, позиция правого сектора. Ну, я сейчас представляю не только позицию правого сектора. С нами вместе выступала еще сотня Лева и Ультрасы. Их, их сейчас нет, и я буду говорить о них вместе, потому что методы партии регионов, которые откатаны, которые зарождались еще, как только Михаил Докин пришел сюда, с позиции силы, то есть как бы привлечение спортсменов для того, чтобы для решения своих каких-то там вопросов... Я думаю, мы сегодня показали всем, что больше это не пройдет в городе Харькове. Есть громада, и с ней нужно считаться. Может быть, за все время не написано, к сожалению, тех законов, которые бы защищали право каждого человека на честные выборы и на то, чтобы каждый член громады чувствовал себя защищенным. Но тем не менее... Законы, писанные для какой-то определенной клики людей, которые пытаются под другому то есть воспользовавшись прорекными в законодательстве, сменив причину, прийти снова к власти. Но громада Харькова этому не даст. Мы все представители туда громады. У нас нет никого из всех харьковчан, правый сектор, сотни левых, все харьковчане. И мы оставим позицию харьковчан, и мы чувствуем поддержку действуем абсолютно верно хочу еще знаете вот сейчас мой коллега сказал что у них закончились какие-то приверженцы вы помните тот момент когда в марте прошлого года вот сейчас появились фотографии моторола подхова Партия регионов в очередной раз показала, что с помощью силы они готовы на любые шаги, на, на любую дестабилизацию в городе Харькове для того, чтобы только прийти к власти. Но я надеюсь, что после сегодняшних событий харьковчане поддержат нас и не дадут больше, то есть пусть увидят, что было на Донбассе и что Моторола, который не, ну, у которого не получилось вместе с Добкиным тогда, взять ХУА и сделать тут ХНР. Больше не пройдет. Спасибо. Скажите, после чего на Заводского райотдела какие были события? это была группа людей, что, -то, что там происходило, что вы можете прокомментировать по этому поводу? Ну, к червоно райотделу мы выехали для того, чтобы проконтролировать ну, оформление и то есть, все следственные действия, которые мы, которые должна была провести милиция, потому что была информация, что их оттуда вывезли для того, чтобы отпустить. И по первоначальной информации они, тебя, они стояли около райотдела, райотдела, там смеялись, свободно курили, там с милиционерами. Поэтому мы приехали туда для того, чтобы все-таки подтолкнуть милицию к тем действиям, на которые, для, на которые они обязаны были провести. Спасибо. Дмитрий Маринин, депутат Харьковского Горсовета. Ваши комментарии по поводу Ну, я в первую очередь хотел бы поблагодарить общественность, настоящих патриотов Харькова, которые сегодня показали допам и гепам о том, что их на самом деле времена здесь закончились. И хотел бы, наверное, подвести итог и напомнить конкретно для нашей киевской власти маленькую предысторию. Это съезд сепаратистов, организованный Допкиным и Кернесом 1 и 22 февраля. 22 февраля, кстати, Кернес заявлял, что он никуда не уйдет, и они там быстренько, скоро, скоро постижно Чуть ли не не успевая закрыть багажник, они текали из страны, убегали из страны. Потом они появляются в Украине абсолютно спокойно и 1 марта выступают при поддержке тетушек, при поддержке тетушек. В то время как раз на Пушкинской многие видели Воронежские, Белгородские номера автобусы, которые привезли эту тетушку. После их выступления я думаю, что совершенно не случайно была захвачена Харьковская областная администрация. Вот люди, которые выступали за них. Вот здесь видно, с каким оружием они тогда пришли. Сегодня мы видим ситуацию абсолютно одинаковую с той ситуацией, которая была 1 марта. Сегодня я хотел бы, чтобы и администрация президента во главе с президентом увидели то, что и Добкин, и Кернес, и мы прекрасно знаем, что после февральских событий они вернулись не откуда-нибудь, а из Москвы, из Чечни, получив там задания, получив какие-то гарантии. И у нас уже вкрадываются большие сомнения, от кого и почему они получили задание. Сегодня мы знаем, что Добкин это Сурков. Сурков это тот, который руководил расстрелом евромайдановцев, когда ФСБшники, ФСБшниками было напичкано СБУ Украины. И поэтому сегодня мы видим о том, что Добкин при помощи этих проплаченных тетушек, Добкин при помощи этих зомбированных бабушек сегодня хочет попытаться сделать Донецк номер два. Сегодня патриоты показали и Дубкину, и Кирмасу, что если власть, и в том числе и власть Киева, что если власть будет самоустраняться, то извините, дорогие друзья, общественность и патриоты будут защищать свой город и свою область сами, без вас. Поэтому сегодня, подводя итог, могу сказать, или обратиться к президенту и другой, и другим представителям власти. Посмотрите на Харьков, обратите внимание на Добкина и на Кермаса. Эти люди получают задания в Кремле. Эти люди попытаются раскачать город, попытаются раскачать область. Поэтому вся ответственность сегодня ложится на вас как на власть. Спасибо. Спасибо. Вопросы какие то есть? Спасибо. Может быть и другое слово хочется сказать? Итоговое слово. Позвольте чуть-чуть. Все очень просто. Обратите внимание, если это смотрят, не знаю, там, представители СБУ, Киевского, может администрации президента, обратите внимание не только на Дубкина, да, на Кернаса и на эту команду сюда, обратите внимание на тех людей, которые благодаря всем событиям, которые произошли в стране, да, вот они возросли. Вот, это представители Харьковского громада. Вот. Это не только те, которые сидят здесь, да. не, не, только те люди, которые сейчас там патрулируют улицы города. Вот. нас намного больше. У вот. нас не сотни, а не две. Вот. И вопрос в чем? До каких пор мы скажем так, будем оставаться наедине с этим моментом? В любом случае мы будем работать, мы будем продолжать да, вот, делать то, есть, что, что мы делаем, да, отстаивать позицию единой соборной Украины здесь в Харькове. Вот. Но самое главное, чтобы ну, просто у нас один вопрос возникает. Мы уже не раз ездили к администрации президента, мы не раз требовали встречи с ним. Да, вот. Нам нужно одно, нам нужна поддержка Киева и всей Украины. Потому что Харьков это ну, просто принципиальная стратегическая точка Украины если отстоим Харьков, да, вот, а громада его ставит постоянно, вот, слава богу, что пока получается, вот, то весь остров Украины, собственно говоря, да, вот, он будет прикрыт. Вот, если, не дай бог, задим Харьков, ну, не дай бог, короче, это, я думаю, что это будет очень большая проблема для всей Украины. Поэтому именно на Харьков не, необходимо обратить особое внимание. Вот, и у нас, как у нас выбора, в общем-то, нет, нам терять уже всем, в общем-то, нечего. Всех нас знают, знают, где мы живем, там наши семьи и так далее. Вот. и, собственно говоря, у нас осталось еще, только одно, там, плечо собрать рядом, да, вот и все. И ну, твердая вера в то, что мы занимаемся ну, правильным направлением. Все. А так, в общем-то, больше, наверное, добавить нечего. Есть информация. Мы ее, я думаю, в ближайшее время подтвердим, что помимо паспортов Днепропетровских э, и тетушни Харьковской, там были тетушня, ну, тетушня у них по-другому это называется, я не знаю, по-налугавскому тетушка, но, скорее всего, это были люди из Приднестровья, и были такие паспортонаги, эта информация сейчас проверяется. Два паспорта было. Два паспорта, да. И если эта информация действительно подтвердится, то мы будем уже понимать, что ребята взялись за дело очень серьезно. И я думаю, что служба безопасности Украины здесь должна поработать вдвойне. Вдвойне с, ну, скажем так, с большей отдачей. Тетушка, кстати, это, по-моему, чисто Давай на плату просто Ты что сделал? Отклад. Ты же стрим идет. больше стрим уйдет. Я вообще-то еще пишу. Стрим идет не прекращая. Же... Дима, давай заплывем.